Вітаю з вами рубрика Культурне життя і продовження параду Нівес. Сьогодні ми нарешті дізнаємось, хто з дівчат став переможницями у своїх конкурсних номінаціях, конкурсу стилістів. А також нас чекає основна частина параду. интересно стало то, что стилисты стали более ответственно относиться к образу модели, стали более ответственно относиться и харизматичнее подходить к себе как к леди, как к маме, как к жене. Поэтому как бы общая композиция всегда выходит интересная, когда работает в паре стилист и модель. Девчонки, вот сегодня вы насмотрелись на взрослых невест, сами примерили образы невесты. А скажите, свою свадьбу уже хочется? Хочется. А как ты представляешь себе свою свадьбу? Какой она должна быть? Чтобы она была модной и веселой. И веселой. А какие у тебя представления о свадьбе? Я хочу, чтобы моя свадьба была на весь год огромная-огромная. Hey, hey, Наш цветочный центр открылся довольно-таки недавно, но тем не менее мы уже достаточно громко заявили о себе в городе Харькове. И Свадебная тематика – это одно из главных наших направлений. У нас работают профессионалы, у нас достаточно качественный материал, и мы готовы сделать этот день действительно незабываемым. Мы готовы предоставить невестам эксклюзивные букеты, мы готовы предоставить эксклюзивные украшения волос. Мы хотим внести новую моду в индустрии, в свадебной индустрии. Мы хотим, чтобы невесты уже наконец-то отказались от банальных шляпок, от банальных диадемок и делали свой образ благодаря живым цветам. Как проходила работа в команде сегодня, работа визажиста, стилиста, парикмахера? Что вообще вот больше всего запомнилось сегодня? Очень понравилась подготовка, наши репетиции, как мы собирались, придумывали образ. Долго продумывали, конечно, ну вот, что получилось у нас, вы можете видеть. И вот решила свою собачку тоже принарядить невестой. Конечно же сегодня в этот замечательный, очень счастливый для меня день стало то, что я стала низбодема. Первое место, да. Закончилась у нас официальная часть парада невест. Жюри Аглис огласила по всем номинациям победителей. Наши партнеры вручили призы нашим победительницам, стилистам. Я думаю, что большинство стилистов довольны, получили опыт, который будет использовать в дальнейших работах и участвовать в дальнейших конкурсах. Мы безмерно рады, что сегодня аппарат невест у нас именно в парке Горького. Это действительно чудное место, это уникальное место, очень красивое, очень зажигательное. И мы уверены, что будет потрясающая фотосессия. И вообще у девчонок будет массу эмоций. Мы только что сами прокатились вместе с невестами на американских горок, горках. С видеокамерой в руках. Да, с видеокамерой в руках. Это нечто. Огромное спасибо администрации парка, всем нашим партнерам и всем, кто был с нами на шестом параде невест. Як бути справжньою нареченою, встати о 3 годині ночі, провести цілий день на ногах, але незважаючи на це, постійно посміхатись та фіксувати лише найприємніші моменти. Саме цим шляхом прямує парад «Нів'єс». Зараз дівчата весело відгуляли його основну частину. А в нашій наступній програмі дивіться його завершення, що пройде у Харківському гольф-клубі.